Нет, ты уже сегодня поездила. Мы с тобой вечером поедем. Будем скрип вот этот надо убрать. Пам-пам. Ой. Вот так вот. Долго зрело решение проблемы. Решили, что пена. Почему бы не пена? Так, аккуратненько ходим. Не нажимай. Пожалуйста. Проходите, мадам. Ну, вот как-то так. Долго возякались. Не хотелось скрывать этот пол. Решили попробовать с помощью новых хай-тек технологий. Пена. Такая вот у нас тут получилась реконструкция. OSB. Хорошая штука. За дурной головы ногам не покой. Вот. Да, и мне варили яйца. Яйца у нас самый ходовой продукт. Вот тут вот скрипело. Надеюсь, сейчас скрипеть не будет. 2 года не скрипело, потом вдруг заскрипело. Пришлось вот так вот взрывать всю эту систему и переделывать пол. Мой. Она не может. Это иди сюда. Неожиданно. Опа. Неожиданное такое. Ничего, к вечеру заделаем мы это. Так, ты мне или к утру. сумку подашь? Сейчас за подам. твоей спиной. Ти-ди-дим. Как-то убираем это все. Вот такие дырочки для инъекций остались только. Ну вот и как бы все. Не скрипит. Если не считать оптоволоконного кабеля поврежденного, все остальное нормально.